Кирюша. Давай, как тебя зовут? Кирилл. Кирилл. А меня? Леша. Леша. Да, Кирилл и Леша приехали из Москвы на плот первый раз. Очень все понравилось. Что больше запомнилось? Давай, топ-3 наших воспоминаний. Больше всего запомнилось на первом месте. Дежурный. Быть дежурным. Ага. На втором месте больше всего запомнилось плавать на сапе. Да. Плавать на сапе. И на третьем месте Дрова. и рубить дрова. Вот. Чужим топором. Чужим топором. В следующий раз обязательно привезем свой. Вот. И такой же. И такой же. Так что вот так. Поэтому до новых встреч.